Это оху... было прямо над домом, поэтому было максимально громко. <связь> Страшное чувство, когда летит. Ты не знаешь, прийти, сейчас сюда или чем-то помочь. Может кого-то отвезти, что-то срочно. Мы на машине подъехали. Может водичкой там все. Брату пошел позвонил. Сказал, что живы и просил не подалик. Привлекался там, трошки там познавал, что да як все живи на живи. Я видел только шесть прилетов, помимо меня еще видела четыре жены, собрал медикаменты допустим обезболивающие там успокоительные ну и сразу сюда приехал Дитина маленька под лестницей сидит. У нас в будинку попадали картины, люстры повылетали. Я надеюсь, крыша цела. Нахваталась, корвалолу выпило, не знаю сколько этого. Вот сразу как начал с хлопать. -а -а. Не, я, вас... я, я почула, что он что-то грохнуло у меня в квартире. Дверь начиналась.